там просто ее отец рассказал, что собака. Да. Ну, Это очень далеко. далеко, да? Далеко отсюда? Клубничная, вы знаете где? Вот. Клубничная? Нет, не знаю, где Ну, клубничная. это клубничная, это через, не знаю, сколько там, вот, А хозяин хороший? нет. Нехороший, да? Так себе, он, типа, собака не хотела сама в двор заходить, он гулял по клубничной, и мы его даже водички когда-то Да, давали. А бедная. уже все знают. Ну, конечно, все знают уже.